Как возникает храп? В нормальном состоянии при дыхании воздух проходит напрямую через нос и глотку очень быстро и поставляет организму кислород вовремя. Когда же стенки изменены, имеются препятствия, стенки искривлены, воздух закручивается, создает турбулентность, что и создает звук. Кроме того, могут возникать колебания мягких тканей, к примеру, небного язычка, что усиливает звук.